Летит самолет, и вдруг паника, стюардесса бегает по салону, кричит: есть врач, врач есть, у нас в самолете врач есть. Тут одна женщина на первом ряду зовет стюардессу до себя. Та подходит к ней и говорит: вы врач? Она говорит: не, милашка, подожди. И обращается к своему сыну и говорит: Моня, ты слышишь? Сейчас ищут врача. Если бы ты послушал маму и поступил в медицинское, ты бы сейчас пошел и помог человеку. Мама была тобой довольна, мама была тобой горда. А так, этот идиот подал документы в радиоэлектронике. Вы представляете? Надо это ему. Идиот.